Уже кругом толпились девственные сосны, как стража на священном рубеже. Обитель благодати неоскудной, сквозь все века сияющий сосуд, в твоей тиши глубокой непробудной, как крины непорочные цветут, священные изощренные науки, святые старцы, белые как лен. Закалены колено их и руки, их ясных глаз не омрачает сон. Синеет твердь, благоухают розы, обедни здесь, как райские пиры. Молитва Иисусова и слезы венчают их небесные дары. Приди, кто богоданной одежды растлил грехом и почернел, как труп. И для тебя горит елей надежды, не бойся обнажить смердящий струп. Наука здесь духовная и стария насаждена. С крылечек у ворот два старца, Феодосий и Нектарий, не устают благословлять народ.